Всем привет, с вами Чеддер. Чизбургер. Новые каналы. Ура! Сейчас мы снимаем. Большой костер, Да, огонечек. который пока что не разгорелась. Да. Еще он сгорится. А мелкие бегут и едут. Угу. Я обойду. Я пока что на паузу поставил. А я нет. Жарко, очень жарко. Угу. Капец, горит как все. Даня, чизбургер. Вообще Честер, молчи. Не Честер, а Чеддер. Ну, Чеддер, неважно. Давайте присядем и будем смотреть. Ну, это снизу. О, Даня. Даня. Паша. Чеддер. Чизбургер и Чеддер. Новые каналы. Ой, я упал. Я белый. Но у меня раньше был канал Марио. Раньше у него Марио. У меня раньше Латте. Но мы решили начать все сначала, так как я просрал свой аккаунт. Ну, не важно. Я все равно видео буду выпускать и на этот, и на тот канал. Да. Может быть, и зарядить пугач мне. Наверное. Я пока что выключу опять камеру. На паузу. Ты это! А ветер на нас дует. Ой, фу. Летает тут все подряд. Капец. Дэнни, на. Засними. Паша снимает. Давай, я на Паше на телефоне снимаю. И на своем снимаю. Красиво вообще. Ну, а я пока... А, жарко становится. Очень жарко. Чуть-чуть похуже, чем в бане. Да.
чуть-чуть похуже. Тяжеловато снимать с двух телефонов. Конечно. Скоро будем... Да, скоро будем пугачи слушать. На, Паш, поддержи. Мне в глаз что-то садится. Давай, держу. Пипец просто. Я на паузу там поставил. Пипец просто. Да не, мне осталось 2 спички. На паузу. Осталось несколько спичек. Даня, по тебе ползают красные муравьи. Прям по мне? Да. Ва! Вот, по ногам. Ва! Ва! Потому что ты сел на их муравейник. Что я понял? Я сейчас, наверное, красный весь. Снимай просто то, что горит, и уже прошло 8 минут. С половиной. Нет, 6,5. Так. Кстати, вон водонапорка. Да, на которой мы были. Да. На моем втором канале. Да, где-то там близко. Ту-ту-ту. И мы... Стань. На паузе, да? Нет. Не, снимаешь? Угу. Я сейчас, наверное, красный весь. Ты? Нет, а я. Красный чуть. Отстань. Видите, какие у нас штуки? Так, я все взял? Да, все ты. взял. А, И я я поставлю на сейчас паузу. еще пойду до бабушки за спичками. Да. Мощь. Сила, мощь. Сила, мощь. Мощь, сила, мощь. А, там а что? А там огород. Огонек хороший. Я уже снимаю 9,5 времени. 8,5. Ровно. 9. Не с половиной. В смысле, с половиной, но не ровно. Да не, все, пошли. Ах, жарко. Очень жарко. Ну, в общем-то, уже 9 минут смотрите на огонек. Даже больше. Думаю, хватит. Да, пойдем, Паш. Пошли. Все, мы пойдем. Это без уменьшения. Это Может, с прибавлением без него. С прибавлением. Точнее, это было без. Вот, без прибавления. А вот вместе с прибавлением. Просто близко не подходим, а то еще в лицо спалимся. Хотя нам можно подойти, да, Паш? Угу. Можно даже подойти сейчас, на чуть-чуть. Без прибавления подойдем. Да, сейчас без прибавления. Да, так. Я не могу. А я могу. Можно, тогда я могу. Пойдем вместе. Все, пошли. Ай. Ухо чуть. Да, наверное, хватит. Пойдем, Паш.
Достаточно много времени, ну, в смысле, времени уже Давай. длится видео. Заканчиваем. Ой, заканчиваем. Да, заканчиваем. Что ж, прощаемся. С вами был Чадык. и Чизбургер. Всем пока.